вами Екатерина. Сегодня выходной, и поэтому я решила... Ну, правда, выходной у меня всего лишь до 6 вечера, потом у меня снова начинается венгерский язык. Но так как есть немного свободного времени, я его решила посвятить тому, чтобы снять, наконец-то, осенний блог про мамины вышивки. Такую красоту вот вы сейчас видите. Нравится, да? Отобрали те вышивки, которые посвящены осени. Про каждую я чуть-чуть подробнее потом расскажу, к какой фирме относится, какие нитки использовала мама, какую канву, потому что в некоторых вышивках она канву заменяла, потому что ей немного не нравилось. Но, надеюсь, я ничего не перепутаю, так как у нас мама больше профи в вышивках, чем я. Я могу их только заказывать по ее просьбе и оплачивать. Повестки дня, точнее номер 1 у нас будет рысь, вот такая. Мама ее вышивала в подарок сестре, это фирма Риолис. Вышивала она это все нитками Анхор. Сейчас я поближе покажу ее крестики. Правда, мама очень не хочет, чтобы я их показывала, смотрите, как все ровно, красиво. Прямо создает осеннее настроение. Мне, конечно, немного другие цвета идут, чем на самом деле. То есть она немножко поярче, что ли, но в основном передает все цвета. Вот, канва 14, я уже разбираюсь в канве, да? Вот, на самом деле очень красивая. Давайте я вам покажу еще некоторые фрагменты. А теперь минутка рекламы от папы. Смотрите до конца. Ну, что я могу сказать про рысь? Вот, я человек старенький, так сказать, вот, уже у меня не те впечатления, какие были ранее, да, то есть чувства немножко уже замусолились. Ну вот, но глядя на эту вышивку, можно сказать, это шедевр. Рысь, посмотрите на эту рысь. Во-первых, она только что вышла из леса. Она смотрит на вас внимательным взглядом. В этом взгляде, между прочим, много мыслей. Это тоже, так сказать, серьезный момент. Это настоящее художественное произведение. Это не просто вышивка. Сюда вложены чувства, сюда вложен талант, сюда вложено время, деньги, ну, что-то еще такое, что трудно объяснить, но что-то много всего, так сказать, что может быть в человеке. Вот. Также, так сказать, человек, который посмотрит на эту рысь, вот, он через некоторое время почувствует легкость и гибкость в членах своего тела. Мало того, так сказать, он почувствует запах хвои и дуновение ветерка, где-то такого, знаете, бывает ветерок в скалах, такой горный, такой свежий ветерок, вот, который вас, так сказать, освежит и даст еще немного молодости. В общем, работа великолепная, рысь как настоящая, это творческое, так сказать, произведение искусства. Поэтому с точки зрения любого нормального человека, повторяю, нормального, так сказать, который понимает природу, понимает искусство, он должен это оценить и, скорее всего, приобрести. А работа не продается. А жаль. Так, ну как вы понимаете, у нас огромное количество вышивок и ничего не оформлено, потому что мы знаем, что в Санкт-Петербурге есть багетная мастерская, и мы постоянно думаем о том, что нужно собрать все вышивки, нужно собрать и все оформить, отправить в посылку, но, как понимаете, руки, как всегда, не доходят, то есть всегда находятся какие-то дела, что-нибудь еще, и нужно просто взять, собраться и сделать это. Но, как вы понимаете, времени-то много, а лени тоже много, поэтому тут уже приходится выбирать, либо отдыхать, либо заниматься делами. Но в целом, я надеюсь, что в ближайшем будущем мы все-таки оформим это все, как полагается, в красивые рамочки, чтобы можно было повесить половину на даче, половину здесь у нас, потому что это настоящие шедевры. Так, пока мама не видит, давайте посмотрим.
Опа. Эта вышивка у нас называется «Осенний венок» от Риолис. Вообще у нас есть целая коллекция этих венков, которые символизируют по отдельности какое-то время года. Здесь у нас, смотрите, немножко покажу поближе. Да? О. Так, красиво, да? Здесь у нас есть и физалис, и какие-то осенние листья. Смотрите, как хорошо с этими листьями смотрится. Эти листья я собирала еще, наверное, месяц назад вместе с бабушкой, прогладила. Они теперь у нас в таком вот засушенном виде, очень симпатичные. И также я вам чуть-чуть попозже покажу, какой мы декор сделали на подоконник. У нас теперь на подоконнике всегда осень, наверное, до зимы. Потом придумаем что-то еще. А так, сейчас давайте я вам покажу поближе вышивку. Венок. Красивый такой. Я даже не знаю, с какой стороны его можно показывать, потому что он настолько красивый с любой стороны. Он же круглый, как вы понимаете. Поэтому сверху все равно смотрится лучше. Мне кажется, здесь с любой стороны можно снимать. Очень красиво. Очень как-то сложнее, конечно, вышивать. Это шерстяные нитки, риолис тоже. Эту красивую вышивку я купила в наборе маме на день рождения. Мы тогда вместе с сестрой пошли в Леонардо. Ходить в Леонардо с сестрой намного легче, чем ходить в Леонардо с мамой, потому что мама может часами стоять около стендов с вышивкой. И даже когда ты обежал весь магазин, мама все равно стоит и выбирает какую-то одну из двух. И это может длиться бесконечно. И всегда спрашивает, а это нравится или а это нравится? Поэтому, мы пошли с Машей вдвоем. Маме не сказали, естественно, про то, какую именно вышивку мы хотим купить. И у меня было два варианта. Первый вариант это были белочки, а второй вариант были вот такие вот ежики в бруснике. Долго думали, но все-таки решили остановиться на ежиках, так они мне больше нравятся. Более симпатичные, смотрите, какие. Игрушечные прямо. Не прям реалистичные, но игрушечные. И как мама сказала ранее, они выполнены шерстяными нитками, а шерстяными нитками вышивать намного сложнее, чем хлопковыми, но зато у них есть объем. Я даже не знаю, видно ли вам или нет этот объем, но не менее красиво. Так, это вот если сравнивать, смотрите, вот это хлопковые нитки, а это шерстяные. Надеюсь, видно разницу. Шерстяными нитками также выполнен во время локдауна. Во время локдауна? Это Риолис? Сейчас я вам покажу еще одну вышивку. Это белый шиповник. Я его заказывала тоже на сайте, потом оплачивала. Мама его вышивала очень долго, с трудом, потому что, почему, я не знаю. Но канву она здесь меняла, если я не ошибаюсь. Нет, мама здесь не меняла канву. Это в других она вышивках меняла. В целом, она сначала у нее то шла, то не шла, но, помните, нас весной посадили на локдаун, в кавычках, да? И поэтому мама решила дошить такую красоту. Она тоже ждет своего часа и своего оформления, как и практически все вышивки. У нас есть только 2 или 3 оформленные, а это тоже лежит в рулончике в шкафу обычно. Но только сегодня мы достали, чтобы показать вам. Чудесные иглы. Замена канвы на другой цвет была. В общем, смотрите, мы сейчас свернули это наконец-то в рулончик. Очень красиво смотрится в рулончике, правда. Можно и в натянутом виде посмотреть, у меня где-то есть кадры. Может быть, я вам сейчас вставлю и покажу. Канву мама меняла. Я же говорю, что я не мастер рассказывать про мамины вышивки, так как я их не вышивала, я их только купила. Я не знаю ни сам процесс, как шел, ни какие нитки нужны и какая канва, поэтому
Пожалуйста, не критикуйте меня за мое косноязычие в вышивках. Про свои работы я могу долго рассказывать, а про чужие довольно-таки трудно. Это птички от Алисы. Они идут тут в комплекте. Мы хотели сначала их оформить в домик деревянный, мама купила в магазине. Но, как вы понимаете, у нас снова руки не дошли это все сделать, потому что нужно подумать, а думаем мы, как обычно, долго, и в итоге получается, что практически все вышивки снова без оформления. В рулончиках все. Это тут птичка в маках, а это в репейнике. Клади. Так-то, кстати, тоже неплохо смотрится. Очень красиво. Окошечко с маком и окошечко с репейником. Все супер красиво. Согласны? А вот их две вместе. Даже не знаю, могу поближе показать вам крестики. Но у мамы, как обычно, все ровненько, красивенько. Поэтому можно не волноваться. Я бы вам показала еще изнанку, но изнанку мама не даст показывать, потому что она у нее не отличается совершенством. Совершенством или нет? Это вот не отличается, это получше. Ну-ка это. Но вот здесь вот получше уже. Так. Это мамина новая вышивка. Она сейчас приехала с дачи и привезла и игла. показывает мне от чудесной иглы. Вот, я не знаю, как она называется, но смотрится очень красиво. Мама уже вам показала изнанку. То есть здесь изнанка красивая. А ты можешь еще что-то рассказать? Короче. Эту вышивку мама вышивала больше 10 лет назад. Это одна из ее первых вышивок от Панны. Первая была лошади, но лошади так и не дошиты до сих пор. Я даже не знаю, будет ли мама их дошивать или нет. Но сегодня я показываю вам вот такого лебедя. Папе очень нравится эта вышивка. Он сразу ее забрал себе. Говорит, это моя. И каждый раз, когда мама вытаскивает, он приходит и говорит, о, вы достали моего лебедя. Стежки здесь неровные, потому что все в разную сторону чаще всего. Но это имейте в виду, что это одна из первых маминых вышивок, когда она только начинала свой путь вышивальщицы. Вот, и поэтому давайте не будем сильно критиковать. Все равно получилось красиво. И смотрится тоже очень красиво. А еще я сейчас вам что покажу. Мама недавно было день рождения, поэтому мы с Машей заказали на сайте вышивку от чудесной иглы. Две. Одна называется... Сейчас покажу, как она называется. Дух осеннего леса. Смотрите, какая красивая. Это будет канва весь. Серия. Нитки. А вторая часть этого видео будет посвящена тому, как я видите, вот это моя поделка, вот это мой масштаб. Как я сделала вот такой вот осенний декор. У нас теперь постоянно на подоконнике будет царить осень, вплоть до зимы. Деревья сейчас уже опадают, золотая осень прошла, но, как видите, золотая осень теперь всегда у нас в доме. На самом деле этот декор совершенно простой, но при этом он долговечный. То есть если его не трогать, листья вот так вот не шатать, не ломать, потому что они сухие, то он может простоять довольно-таки долго. И его могут сделать даже дети, потому что... Почему я о нем вспомнила? Потому что, когда я была маленькая, с нами бабушка вместе ходила гулять, мы собирали вместе с ней вот такие вот листья, мы их проглаживали, вы сейчас увидите, как я это все делала, и сушили, проглаживали как раз, чтобы вода испарялась, а потом сажали на пластилин. Так как я недавно совершенно покупала Маше этот самый пластилин для ее поделки, то остался кусок черного пластилина, который практически не заметен на ветках. Естественно, для начала вы должны погулять, сходить, набрать и веток, и листьев.
Сейчас это уже трудно сделать, потому что все мокрое, дожди прошли, но в следующем году, пожалуйста, всегда можно заново что-то сделать. Смотрите, какая красота. Всегда можно сотворить вот такую красоту. И самое главное... Что? Так? Переверни. И самое главное, это не пахнет ничего. И никакого дискомфорта нету. Все очень красиво. Единственное, что собирайте не большие листья, а вот помельче. Помельче они хорошо смотрятся. Потому что веточки тоненькие всегда берем, и они могут сломаться. Но ближе к основанию, вот видите, здесь у меня уже есть большие листья. Но имейте в виду, что большие листья труднее гладить. У меня самой, смотрите, вот здесь, я не знаю, сколько листьев мы набрали, у нас было 2 охапки, но гладила я их 2 часа. И имейте в виду, что гладить, если это будут делать дети, то нужно под надзором взрослых обязательно, и обязательно с открытыми окнами, так как листья, когда их проглаживаешь, сушишь, издают совершенно невероятный запах. Запах такой, что потом нужно помещение проветривать. Ну а потом зато смотрите, какая может получиться красота. Сделают даже дети, я вам гарантирую. Сама когда... Давай, твори. Это убрать. Ну, зато вам покажу, я уже показывала вам. Я учусь вязать. У меня с вязанием все очень плохо, прямо катастрофично плохо. Сколько раз не пыталась, у меня ничего не получается. Единственное, мне понравился крючок, и я нашла на ютубе мастер-классы, блоги. Мне захотелось сделать немножко чего-то осеннего, хэллоуинского. Вот, у меня теперь есть тыква. Одна маленькая, другая большая. Шерсть я никакую не покупала. Знаете, у нас есть запасы вышивок, есть запасы ниток. Мама раньше тоже вязала, и поэтому я не знаю, сколько лет этим ниткам, честно. Но что есть, то есть. Ничего не покупала, вот все из того, что нашла в ящике. Вот. А делается очень просто. Например, саму вот такую тыкву я связала за 2 вечера. Садишься смотреть фильм, включаешь ютубчик параллельно и начинаешь вязать. Смекалки не требуется. Раз даже я справилась с этим, то вы и подавно справитесь, потому что в вязании хуже меня нету. А тут, видите, раз получилось, значит, у вас точно получится. Даже еще лучше, чем у меня. Так, ну все. Конек полетят, нет? Сейчас. Кажется, верестик создается. Можешь это так вот швырнуть красиво листики?